Ендекспрес, і ви дивитесь рубрику Перфоманс. Сьогодні ми завітали до нічного клубу, де відбувалась техновечірка, хедлайнером якої був Роман Герц. Роман Герц народився 20 вересня 1986 року. Проживає у місті Київ, професійно займається дідженгом та музикою з 2007 року. А також займається створенням власної музики. Є одним з представників технокультури в Україні. Скажите, будь ласка, что изменилось с того часу, как вы были минулый раз в нашем месте? Выходит на хороший уровень. Я не знаю, то есть как оценивают местные промоутеры ситуацию, но, по-моему, все становится намного лучше, чем было. Что-то сдвинулось с того момента, как ты был в последний раз. Записал какие-то релизы, возможно, что-то веки какие треки. Три трека мы их попали в чарт Топ-100 на Битпорт, и после этого у меня очень много запросов от топовых э, лейблов. Сейчас я готовлю пластинку для немецкого лейбла трапес э, пишу для них пару треков. На этого бизнесе вышел очень такой крепкий релиз. И, честно, тоже не ожидал, что от него такая хорошая бытодача. Скажи, будь ласка, яку музику ты сегодня планируешь играть? И че вид разняется игра в клубе, вид биш масштабных вечерок, например, ведь те, на какие ты был в минулый раз. Наверное, немного отличается. Я не могу сказать, что прямо оригинально. я всегда играю техно. Сейчас у меня немного техно стало более андерграундное, более такое мощное. Я, честно, не особо вижу там разницы между большими рейвами. Конечно, большие рейвы это всегда намного более приятно от количества людей и всегда очень хорошая атмосфера на таких больших мероприятиях. У каждого момента есть свои преимущества. же самое, что блондинки Брина кто лучше. Бывают страшные блондинки, бывают страшные брюнетки. Точно так же наоборот. Будеш грати ту музику, яку написав сам, чи будеш міксувати з треками відомих якихось інших? Е, ну я буду грати дуже багато своєї нової музики. Нізде буду много ще треків перевіряти, які я ще только буквально написав, і много треків звісних е, продюсерів. Твої найближчі плани на найближче майбутнє Перший план — це більше виход на міжнародну арену. Там, конечно, все очень, очень так интересно, большая конкуренция, много, много, чего можно предложить людям. Но про Украину я тоже, конечно же, не забываю. У нас тоже очень много мероприятий хороших проходит, на которые я с удовольствием принимаю участие. Привет всем, я Роман Герц. Вы смотрите программу Weekend Express. Скажи, що ж сьогодні у тебе тут відбувається. Цях на у нас сьогодні і ще велика куча наших криворовських діджев. Як твої враження від хедлайна рад, чого оправдав він твої сподівання? Ну хорош, да, хорош а -а -а. не можу сказати. А зараз ходімо дізнаватись. Что думаете вы с приводу 23 лютого Ходимов? Ну, для меня это не праздник. Я не служил. Я не жду для себя подарков или каких-то там поздравлений. Буду отмечать этот праздник с друзьями. Отмечаю очень-таки именно с парнями. А отношусь к нему достаточно положительно. Я как бы собираюсь его отметить. Думаю, приехать сюда еще раз. Особо я никогда не считал этого праздника. Конечно, там всегда мне скажем так, женщины дарят какие-то минимальные подарки. Отцу максимум подарочек какой-то подарит, там минимальный рубашечку, какой Все. Ну, раньше было приятно получать в школе от а девочек подарки. Чи доводилось с спілкуватись с співробітниками милиции? И твои враження від цього? Стоял на остановке, пил пиво. Ко мне подошли два милиционера, типа там, шановны, ну, на украинском, красиво все. Нельзя пить. А я, ну, извините, ну и поставил бутылку, все. Вот единственный конфликт, наверное, который у меня был такой, серьезный. Да, общался. Очень плохое милиции. Не хочу с ними общаться вообще. К сожалению, приходилось, потому что я водитель, приходится общаться очень часто. Поэтому эти выражения не, не очень позитивные. На день рождения диджея Радара нас просто а, избил наряд милиции в количестве несколько человек. Ну, это было нечто. Мы дали сдачу, я тоже хочу сказать. Впечатление негативное. Наша милиция нас не бережет. Доводилось, на жаль. Но я не могу сказать, что плохо, хорошо. Может, так надо? Ну, мои впечатления не самые лучшие, если честно. Не, есть, конечно, нормальные ребята, то есть у меня есть знакомые, которые нормальные милиционеры, но они, скорее всего, еще нормальные в том плане, что их знаю с другой точки зрения, как более личные. Это была рубрика ⁇ Перформанс ⁇ Сегодня мы узнали, как работает и отдыхает Роман Герс. А нам сейчас час продолжать.